Вилки и ножи для слабаков. Нормальные люди еду едят руками. Кладем кусок в рот так, чтобы он прям вываливался. А для того, чтобы все поняли, кто тут аристократ, прихлебываем кофеечек. Подобные жесты свидетельствуют, что вы персона из высшего общества. Ешьте так, как будто вы едите последний раз, и обязательно чавкайте. Ну и самый красивый жест столового этикета – это облизывание тарелки после трапезы.